Привет, с вами Костя. Сегодня я буду показывать, как настроить звук в Bandicame. Сначала вы входите в основу. Вы должны поставить автостарт, запись полного экрана после запуска Bandicame. Потом старт, стоп, горячая клавиша. Пауза, горячая клавиша. Вы должны две галочки поставить. Потом нажимаете возле это видео и звук, нажимаете настройки. Там вы выбираете Bandicame, у вас будет стоять MPG1L2. Вы должны выбрать это PCM. Нажимаете ОК. Потом заходите в следующую настройки. Вы выбираете, какой у вас звук. У меня микрофон вебкам. Вот. Вот так вот вам надо делать. И нажимаете изображение, и вы должны поставить захват горячей клавиши. Вот. И форматы это PNG. Ну, вы дальше все понимаете. Всем спасибо за просмотр. Кому я помог, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Костянчик Плей. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.